Про нашу кукурузу еще совсем ничего не рассказывала. Идея была посадить кукурузу, а между ней огурцы. Но рассада сначала выросла с огромной скоростью сантиметров до 15, а потом вся погибла. Поэтому во второй половине мая я просто посадила семена в землю. У меня было куплено два сорта – ранняя лакомка и детское лакомство. Семена взошли все, которые были посажены. Здесь как раз они растут рядом с огурцами, но уже середина августа, а початки только-только начинают появляться. И те уже частично подъедены улитками. Растет она еще и по периметру картофельного огорода, всего посажено, наверное, штук 30, может 40. Несколько штук было в компосте, но там кабачки ее вытеснили. Не уверена, что кукуруза успеет созреть, но и ничего страшного.